самом деле? Ты влюблен не в нее, а в ее образ. Сама невинность. Та, чья чистота может искупить бесчисленное множество твоих грехов. Но она лишь человек. В ней столько же похоти и амбиций, сколько и в тебе. В конце концов, ты бы уничтожил ее. Ты бы заразил ее той же черной, скверной, что кипит внутри тебя. Я не дьявол. Я служу дьяволу. А ты мой повелитель. Брось! Я поправлюсь! С Божьей помощью. Надеюсь, вы правы. Но не стоит рисковать своей бессмертной душой. С Божьей помощью. Прошу вас, покайтесь в своих грехах и примиритесь с Господом. Не надо рассказывать мне о Божьей помощи.